Габриэлю Гарсио Лорки, такой известный испанский поэт. Оно состоит как бы из двух линий, чтобы никто не удивлялся. Первое вроде бы стихотворение, которое пишет сам Лорка, а дальше его размышления. Ветер падал неслышимо, будто перышко с лавки, как манильская шаль на медовой плечи цыганки. Ветер серный скользил по урочищам остроскалам, как леса в голубятне буянил. В пасти туч скалил месяц и выл, будто волк на него же надсадно. Сколько я не писала грусти, не вытопил и половины. Сколько я не писала счастья, не выискал нежную бланку. Сам Дали присылал моими стихами картины, укрывал душу троком, гвоздикой, целовал в лоб, склоняясь, и шептал: Федерико, эта чокнутая флюгарка лишь на тех падках, в ком действительно жизнь пылала. Промелькала незримо кавалькада событий, небо рязкой и тиной заплыло. Эфира Минарда, а на западе треснуло солнце спелым гранатом, и потек алый сок по чернильному шелку мантильи. Сколько я не писала выси, но никто не обрящет крыльев. Сколько я не писала бездне, но никто не разыщет места. Делосерно лишь мне посвящал Григорий. Снег в воде гаснет, а паук штопает ветер. Ты же, брат мой, будь честен и станешь бессмертным. Ночь горнила, ночь самым, что выткала днем Пенелопа. Черный веер печали в ручонках прекрасной Елены. Лишь один Лаокоон с сыновьями не терпит утробы и стоит до конца, разрывая гадовых змеев. Сколько я не писала солнце, лишь свеча по мне колыхнется. Сколько я не писала сердце, лишь огарок в груди теплится. Каудилья меня боялся до дрожи в пальцах. Все вопил: убегай, как Дафна, срастайся с деревом. Да, я лавр, листки роняя стихами искренне. Алебастровый бог смеется в камине искрами. Только спелым персиком в мире все-таки всходит солнце. Ну, конец